Всем привет, друзья! Здорово! Привет. Короче, едем мы на рыбалку сегодня, ночевкой. Синякова представляю. Да, она, кстати, из Жаденюкова моя. Вот, едем в Белятино ночевкой. Все покажем, все расскажем. Вдвоем. Да, и вдвоем. Будем ночевать в палатке, ловить рыбу, лещ, подлещик, плотва. И не только ловить. Да. Так что смотрите, не переключайтесь. Ребят, короче, приехали на озеро Милятино. Вот, тут есть два места. Одно платное, а другое бесплатное. Сейчас пойдем на платное. Посмотрим, что тут, как тут. Сколько нам денег, чтобы всех половить? Так, короче, Ну мы вдвоем с женой, а одна машина. денег нет, но если то зашел, хоть на машине, хоть пешком, 500 рублей. Всё. Ага. А там делай, что хотишь. А можно мы пойдем посмотрим пешком сейчас? Иди. Ну мы чисто посмотрим, мы это там место, не место Ну, там. кто тебе не дает? А потом если много там значит народу, Ай. да? Много народу. Ну там сейчас, можно сказать, что нету никого. Ага. Сходи посмотри. Ну как вообще было? Ну а эта рыба там ловится вообще? Хреново. Это А честно чё? скажу. Ну а хреново может из-за погоды? Сейчас-то погода вроде потеплела. Ну, вот, сейчас вроде знают, но не знаю. Вот домики здесь, их можно снимать по ходу дела. Получается, ну блин, это тут мусорка вот эта вот вообще не это. Весь вид портит. Столики тут. Блин, ну очень грязно. Вот около столиков. Вот, блин, ну конечно. Не, ну, в принципе, так, более-менее. Бычки кругом, блин. Вот. Дальше идем, короче. Сейчас, если место мы найдем, то, наверное, мы становимся здесь. Тут вообще много еще. Вот еще столики. Столик. Тут дорога. Мы сейчас по дороге идем, которая... Да, вот здесь, наверное, я не знаю, нам, наверное, не разрешат здесь проехать. На машине. Это косили, мне кажется. Всё? Наверное. Я, короче, поняла, это 500 рублей подразумевается на лодках ловить. Ну да. Видела 3 лодки там. Не, давай, может, если... Не, ну опять же, на лодке. Я на фидеры с лодкой не смогу. Не, если он за 500 рублей нам даст лодку, я на фидеры с лодки не смогу. И он нам даст лодку за 500 рублей лодку, и может мы куда-нибудь переплывем на лодке с этими твоими пожитками. А может мы оставим здесь. Пойдем спросим? Опять же, мы найдем место. И На будем том плавать берегу, все время. блин. В итоге приханем. Мастер на лодке зажил. Сосиски поджарим. Тут что-то внедорожное. Это что-то, наверное, это для вип-персон. Даже этот самый помост для самой воды сделан, чтобы, наверное, виперы не пачкали свои ноженьки об траву местную. Нормально. Короче, что мы решили, блин? Поедем сейчас поищем место. Здесь, короче, 500 рублей. И еще он дает лодку. Этот дед. Вот. Лодка алюминиевая большая, короче, не надувная. Нам туда можно... Алюминиевая, не металлический. Туда можно, блин, погрузить. Я не знаю, блин, машину туда можно загнать. И она, наверное, поедет. Поплывет, вернее. Не, плавает говно. Пойдет.
Ребят, короче, блин, покажи место. Мы Приехали были здесь. Сюда, в принципе, нормально. Ну, блин, моя любимка стесняется большой компании. Ну, конечно, Тут 12 народу мужиков и вообще, одна блядь, баба. сколько? Ну, где-то 12. Раз, два, три. Там трое, 6. Ну, человек 10. Нет, 12 нет. Ну, а человек здесь 10. смотри сколько, вон дядьки. Ну, так это нет. А какая я вот разница? хотел вот сюда в конец. Ой, видишь? смотри, еще там. Смотри, А. вот я в конец хотел, видишь, Ну, где вот ну, чувак ну. крайний стоит, Ну. и вот прогалок, вот туда Я я хотел. понял. И вот эта поляна наша вся. Единственное, что плохо, нет дров. Нет дров. А я такая больная, ну просто Мы далеко бездомная. уехали. Но все же он любит меня иногда. Я туда не хочу. Здесь я. Йоу-йоу-йоу. Вот сейчас я стал поворот, мы даже до вот этого дуба. На том берегу. Не забудь. Я. А на том берегу Конкретно прям, блин. буду рыбу ловить, а на том берегу. Дай Бог доехать туда, а на том берегу завалюсь. Покажи, я вот куда мы спать. едем, а? У нас Чика будет спать здесь. Вот смотрите, вот тут вот она стояла, вот возле вот этого дуба, дуб, по-моему. Вот там под дубом стояла, а вот там у нас палаточка, вот моя кошечка выходит. Так, палатка у нас, Одевайся, кошак. вот она, вот здесь, вот, около озера, вот в этом месте. Вот. Ну, пойдем, короче, располагаться. Сегодня, не знаю, сегодня, наверное, у нас не получится Пиу-пиу. порыбачить. Вот, потому что уже поздно. Как вот видите, уже сумерки. Все, давай. Ну чё, как тебе? Круто. Вот наш столик по центре. Бич, Киричу приехали на рыбалку, будем бичей поесть. Думали, блин, сейчас сухи сварим. Но не успели. Поздно приехал. Да. Вот костер у нас. За это закинули удочку. Вообще, не, две поклевки было, да? Две поклевки было. Ну, они так один раз долбануло и все. И молчок. Трепись, я есть буду. Давай есть. Ладно, короче, мы есть. Завтра до утра, короче, с утра утром просыпаемся, утром рано. Утром просыпаемся. Вот, и это. Начинаем ловить рыбу конкретно. Короче. Все, до утра. Всем спокойной ночи. Ну что, вот и наступило утро нашей рыбалки. Вот. Снимать с самого утра, с самого подъема я не стал, потому что как бы чтобы и света мало было, темно. Вот, и не в форме я был. Холодно было. Грел прям просто. А вот вчера промокли. Трава высокая по пояс. Вот. Роса промокли, значит. Моему опыту. Вот. Там как ракушечник. Я так думаю, что место такое хорошее, как скажут опытные рыболовы, перспективное место лова. Вот. И сейчас я, значит, буду ловить. Промерился, нашел место, выбрал, все, заклипсовал. Кстати, вот закормил, вот сейчас крайнюю кормушку я закинул, сейчас даже еще не доставал, сходил за камерой, вот, чтобы вот рассказать. И сейчас будем ловить. Значит, поймали мы вечером одного подлещика и несколько плотвичек. Сейчас покажу улов. Это улов со вчерашнего дня, это еще не сегодняшний. Вот такой вот улов. Это ночной улов. Ну что, будем ловить, будем снимать.
Будешь одевать? Куртку будешь одевать? Сейчас высохнет. Доброе утро, чудо-юдо. Доброе утро. Как ты спала? Хорошо. Замерзла? Чуть-чуть. Любимый меня грел. Я ж рыбу ловил. Нет. Меня грел. Приходил, грел. А потом рыбу ловил. И грел. Приходил. Ну а где завтрак? Да подожди, я только встала. Ты уж должна была давно сделать. И шла. Да ладно, пошли рыбу ловить. А ты воду не грел еще? Нет. Блин. Пойдем, там пока клюет, давай быстренько половим. Быстренько половим. Блин, О, какой плотик. Наш классный плотик. Вообще супер-пуперский плотик. ой, красотень. Круто, да? Огосики! Крутой у нас завтрак. Майонез забыл. Класс. А ты показывай, что ты поймал? Ничего не поймал. А, маленькие писюльки. Блин, такие даже на рыбу что-то взяли. Чего, нормально. Сейчас ты будешь таких ловить. Да, ну не хочу. Ты на удочку их Да, поймал? вот на поплавок нет. А я там хочу ловить. Чего? Тут у тебя вон сидушка есть. А я могу тут на деревяшке посидеть. На какой? Вот на полу. Вон тебе сидушка есть, я там уже накормил. Ладно, давай. Все, кушаем. Конечно. Коровку свою надо покормить. Сейчас моя кошечка будет насаживать червячка. Он сидит, любуется, красуется. Червяку готовится. Готовится, чтобы... Да, готовится, чтобы червя насадить. Ну-ка, давай. Червяков взяла? А, ну да, червя насаживать, где червяк, не знаю. Ты чё, Ну ты блин? просто поближе подвинь Позоришь его. Что ты меня. вот достаешь его? Зачем ты его достаешь? Ты ж сам сказал. Ну ты его взяла, вот, пожалуйста, сюда вот поставь. Нет, да, я его теперь достану. Ой-ой-ой, какая ж ты у меня рыбачка. Любимая. Нихера себе. Не хочет чувствовать свой цвет. Блин, они все такие длинные. О, какой хороший жирный. Ох ты, блин, сколько мощная женщина. Вот. Жди меня. Все в порядке, мама. Что у тебя там, покажи? Опарыш. Блин, а вот опарыша я не люблю. А кого ты любишь? Меня любишь? Блин, вытащи опарыши, они меня воротят. Спасибо, кукуруза. Ладно, попоем. Что, козел? Очкует. Можно меня маникюр? Угу. Ты умеешь червяков одевать? Научилась. У кого? Она научилась. Покажи. Ну, блин, правильно одеваешь. Я когда мелкая была, Зачет. Все правильно делаешь. в школе когда была, Угу. ездила на рыбалку с пацанами. Я плакала, когда они их насаживали. А когда у меня на кукурузку не клевала, я говорю, насадите мне червячка.
Пойди, ты не мешаешь. Ребят, поймала я, короче, рыбу. Вот поклевочка. Хотел вам снять подводное видео, что у нас в садке творится. Но вот тут поклевочка. Сейчас покажу. Смотрите, в онлайне поклевка. Я, блин, Тащил, тащил. еще взял подсак. Капец, блин. Только ждал. Ну ладно, хоть так. Вот такая вот рыба клюет у нас. Ну что, ребят, вот обещанное подводное видео. Вставляю сейчас камеру в аквабокс и снимаю то, что у нас есть в садке, что мы сегодня поймали. А улов у нас так Хреновый. себе. Да, так себе. Ребят, еще одна поклевка, ну походу опять плотничка. Что-то небольшое. Вот она, смотрите, подходит. И тяни, так, еще не вон, смотрите, вот я поднимаю ее. Оп. Ой, Теперь, мелочь. блин. Вот где вся рыба, а? Где вся рыба? Спит. Ну ладно, хоть на таранку наловим, песку. Угу. Если я сегодня еще одного подлещика не поймаю, ну или любимка моя не поймает, ее показывать не буду, у нее там цензура, она сидит голая. Вот. Если я сегодня подлещика не поймаю, я тогда в конце дня, ну перед отъездом, открываю купальный сезон. Прыгаю с плотика. Сейчас покажу, как я забраться, как далеко, ты только сними туда, куда она. Ты думаешь, там видно будет? Ловим мы сегодня на опарыше, ничего не берет, ни на что. То есть рыбе на все наплевать, ей нужен только опарыш. Вторая. Продолжаем, рыбе нужен только опарыш. Была поклевочка на вторую, но что-то она не шевелится, что-то она затихла. Ладно, буду пока заниматься это, если клюнет, то клюнет. Ну, это, потяжка такая бодрая была. Будем надеяться, что на этом не закончится. Ну что, вот я закидываю, короче. Кидаю где-то метров на 50. Так. Опа. Метров 26 будет. Не прошло и минуты. Всё. Да? Ребят, короче, вот только выключили камеру. Наверное, да, минута прошла. И вот поклевать. Опять пластинка поближе. Задолбала плывать.
Угу. Хотел очень серьезнее, конечно. Ну ладно. Мы дедушке Посейдону и за это спасибо говорим. Ну, опарыш. Опарыш вот сегодня рулит. Короче, ребят, смотрите моя Ну кошка. не снимай меня в лифчике. А, она в лифчике не буду снимать, она у нее там это, как его? Нет, у нее там цензура. Сейчас мы вам покажем свой улов. Но для начала Мишка хочет искупаться. Нет, я сначала покажу. Ты сначала покажешь? Ну давай. Сегодня вообще за эту рыбалку поймали. Таранки. И один вот подлещик хороший, блин. Жалко, что он один. Ага, я вторую пустила. Блин, Такой же был? да мне кажется больше. А может и такой же. Класс, да? Тут были, блин, Нормально мы, короче, сняли. Ну, 3 килограмма секунды два. счастья. Килограмма два где-то. Ну давай. Ну ладно. Пока. Иху! Блин, дружок, разучился-то нырять. Ты пузо не отбил? Блин, ноги отбил. Холодно. Ух. Крутяк. Ой. Ну, вчера раз- Короче, рыбы наловили много. Накормим всех друзей таранкой. Я загорела, я черная. Мишка накупался, он тоже черный. Кстати, у него супер загар. Ребристый, пузо толстая. Смотрите, ну тут, наверное, не будет видно. Вот белая полоска, белая, а это красная. Это Мишка поспал, Нет, сидя. я сидел вот так. Ну ты спал. Вон там мы рыбку ловили. С 4 утра. А здесь мы спали. Ты просто покажи, ладно. Ой. Здесь мы спали. Тут у нас уже собраны Вчера вещи. не смогли показать. Да, было темно, мы поздно сложили. Палатка супер. Здесь 4-5 меня влезет. Круто. У нас по бокам лежали вещи, чтобы не промокли от росы. В серединке мы терлись, грелись. Тут у нас был мангал, я костер разжигала. Тут у нас был пожар. Пока мы вдвоем отвлеклись. Он на фидер, я на удочку. Загорелась у нас травка. Побежали мы тушить. Короче, собираемся, убираемся. Вон целый пакет мусора собрала. Мангал уже остыл. Ну что, погнали? Всем пока. Подписывайтесь на наш канал, на мой, на ее. Моей любимочки есть тоже свой канал. Там она делает резиночки, там всякие косички, прически. Вот. Подписывайтесь на ее канал, на мой канал. Да, Ставьте лайки. да. Всем пока. До скорых встреч.